Всем привет, дорогие мои подписчики, гости моего канала. Сегодня у нас буря, пипец, метет. Не получится мне сегодня залезть на крышу. Сдует меня. Я безумно рад каждому своему подписчику. Уже 67 подписчиков у меня. Это радует вообще прям очень. Это для меня большая поддержка. Еще подписчик мне написал, мы с ним созвонились, неподалеку от меня, он тоже в области живет. Он выкупил, я так понял, вторую половину дома, срывает там полы. Вот. И вроде бы как говорит, что я смотрю у тебя, твое видео, что тебе досок не хватает, что могу отдать, они за ненадобностью. В следующем ролике, наверное, уже, ну, если разрешит, я сниму, посмотрю, какие доски, покажу вам. Ну, в принципе, пол, мне кажется, должны быть нормальные, пригодятся. Сейчас покажу, что я сделал вчера. Вчера заснять не получилось. Почему? Потому что шел снежок, дул ветер, очень плохо слышно. Отрывки вам покажу. Первый раз сложил кирпич. Ну, смотрите.
получается. Здесь выложу. Это получается вход в сарай. И будет нормально. Будет тепло. Будет хорошо. Желание есть, стремление есть. Вы меня смотрите, это радует. Вот такой угол получается. Вот эту щель я ее изнутри доской забью, если мне цемента не хватит, и засыплю. А то что-то я прям начал тратиться конкретно на этот сарай. Конечно, хочется качественно, но это всего лишь сарай. Растянул веревку, чтобы стена ровнее была. Сегодня -5. Мешаю одному мешку. Надо эту стенку доложить. Стойки я уже крышу напилил. Высота у меня стоек, то есть высота начала у меня будет стойка 70 плюс 50 будет прожилено. Да, 50 прожилено. Это 75 плюс доска и плюс профнастил. Получится 80 сантиметров. А здесь я сойду на нет. То есть оттуда пойдет скат. И сбоку буду уже прибивать сюда наискось. Прожилено. Двигаемся помаленьку. Это радует. Это не может не радовать. Значит, вот так у нас все позаметало. Сейчас нужно здесь более-менее расчистить. Сарай мне заметает все больше и больше. Надо заколачивать окна. Значит, сегодняшний объем работы у меня какой? Нужно сделать косяк. Дверь, навесов пока нету. И что-то придумать с окнами. Ну и, наверное, можно вот эти щели позаколачивать все, чтобы сюда не задувало. Иначе у меня здесь начнет все таять и будет большая-большая сырость. Мне это не нравится. Угол я вчера там начал укладывать. Дошел до половины. Дед пришел на помощь. Я потом перешел уже сюда. А дед докладывал там. Сказал, что у меня вроде как получается. Снега много. Вроде бы тепло. Хорошо. Вот на этом я вчера остановился. Поставил стойки с прожилиной. Я немножко обманул в предыдущем отрывке, что у меня будет высота стойки 70 плюс 50, 75 плюс доска и плюс профнастил. Я не учел, еще будет стоять балка, сороковка. Вот это вот. Вот это вот. И можно сказать, у меня получится высота где-то в районе метра. Это нормально. На сегодня мой рабочий день закончился. Я считаю, это моя вторая работа. В дальнейшем дверь
Сделал по размеру, все подходит, все хорошо. Осталось купить петли. Окна я не стал заморачиваться, пока пусть будет так. Вот. Второе окно я только на гвозди закрепил, потому что там кирпич будет окладываться. И рама, она просто вставлена. То есть попозже я потом перфоратором просверлю, закреплю ее и уже окно буду крепить. Косяк я уже закрепил, все четко там, все по уровню. Сейчас на крыше был, щели позакрывал, все щели позабивал. Заодно счистил снег, потому что снег сейчас липкий. Я его натоптал. Вот. Потом он прилипнет к доске, и я его фиг отдеру. Вот так у меня все получилось пока. Снега нет, ветер сильный. Я и так на крыше побыл полчасика, пока заделал. Ну, вот так будет выглядеть окно. Надо ехать домой. Снег, где можно было, почистил. Сейчас соберу инструмент. Включу радио. Да, забыл сказать, когда ставил эту стойку, растяжку поставил, чтобы у меня она вот это все не отошло. Здесь доски, когда забил щели досками, то есть они у меня чуть выше потолка, ну, грубо говоря, на уровне. Суть в том, что на них, в частности, как и на потолок, будет уже ложиться пароизоляция, и будет все это засыпаться опилками. Угол, что один, что другой, я также поставил стяжку, чтобы у меня угол не треснул в дальнейшем и его не повело. То есть вот там большой брус, столб, в него вбито и выведено сюда, то есть чтобы у меня угол не лопнул потом. Я думаю, так будет правильно. Ну все, поехал я. Грею машину. Сейчас поеду домой. Готовить, кушать. Ну, уже как обычно, наверное, после этого ролика, на следующий день, наверное, выйдет ролик готовить. Я думаю, называть этот ролик, допустим, сказать название блюда «Готовим вкусно» в конце. То есть рубрика будет называться «Готовим вкусно». Если вам это нравится, под этим роликом ставьте класс, пожалуйста. Тот, кто не подписан, а не подписан на меня, я смотрел 25%. Если быть точным, 24%. По аналитике своего канала я смотрю. И гости заходят, то есть просматривают, но не подписываются. Подписывайтесь, ставьте классы. Смотрите меня. Я стараюсь. Очень стараюсь. Но то, что я буду готовить, увидите завтра. Все, всем пока.